Добрый день, уважаемые журналисты. Добрый день, уважаемые жители республики. Начинаем пресс-конференцию по итогам общероссийского голосования по вопросу одобрения изменений в Конституции Российской Федерации. Как вы все знаете, вчера прошло еще одно очень важное политическое мероприятие в нашей жизни, в жизни нашего государства. Это общероссийское голосование по вопросу об одобрении изменений в Конституции Российской Федерации. Это мероприятие в нашей республике прошло успешно, без нарушений, без жалоб. И мы сегодня вашему вниманию представляем предварительные итоги вчерашнего голосования. Я слово хочу предоставить председателю Центральной избирательной комиссии Республики Саха-Якутия Алексею Михайловичу Ефимову. Пожалуйста. Добрый день, участники пресс-конференции. Как вы знаете, вчера завершилось общероссийское голосование по вопросу одобрения изменений в Конституцию Российской Федерации. Первоначально, как вы все знаете, дата эта была назначена на 22 апреля, но потом указом президента Российской Федерации в связи с неблагоприятной эпидемиологической обстановкой эта дата была перенесена на более поздний срок, то есть на 1 июля. Перед голосованием члены избирательных комиссий, расположенных на территории, где были зарегистрированы случаи заболевания, проходили тестирование на коронавирус. Почти треть членов избирательной комиссии сдали анализы. Что касается документации для избирательной кампании, бюллетеней и другой документации, то они были напечатаны все в срок и доставлены своевременно. Так, и вы знаете, что с 2018 года, начиная, у нас действует новый механизм так называемого мобильного избирателя, когда избиратели, то есть в данном случае голосующие, могут голосовать не только по месту своей прописки, то есть регистрации, но и по месту своего фактического местонахождения. И на этот раз услугами этого механизма мобильный избиратель воспользовались у нас 18 тысяч граждан, если быть точным, 18 218, и в то же время исключено 21 552 голосующего. Это вот те наши граждане, которые прописаны на территории республики, но фактически находятся в других регионах. Также традиционно у нас проводилось так называемое досрочное голосование в труднодоступных и отдаленных местностях. Вы это знаете, это голосование для оленеводов, табунщиков, геологов, старателей, метеорологов, которые находятся в труднодоступных местах. И на этот раз именно в таких местах проголосовали 13 263 участника голосования на территории 27 районов республики. Всего было охвачено авиатранспортом 121 точка, авиатранспортом и наземным и водным транспортом 339 точек на 248 маршрутах. Но инновацией для этой кампании являлось так называемое голосование до дня голосования. То есть фактически у нас голосование проводилось 7 дней, то есть 1 июля это основной день голосования, а до этого еще 6 дней тоже в таком же режиме с 8 часов утра до 8 часов вечера
граждане могли голосовать избирательных то есть, участках для голосования. Это с 25 июня по 30 июня. Да? Притом, на этот раз голосование проводилось не только в помещениях избирательных участков, но и вне помещения этих избирательных участков. Всего этим новым видом голосования за 6 дней воспользовались 248 317 человек. При этом на участке для голосования 26 июня начиная работали все уже с 8 часов утра до 8 часов вечера. Ну а основной день голосования, вот это был вчера, 1 июля. Участки тоже своевременно открылись в 8 часов утра, и вечером в 20 часов они закончили свою работу. Вообще всего в республике в этой кампании были задействованы 820 участков для голосования. Из них 791 участок – это постоянно действующие избирательные участки, и плюс 29 участков, они это были созданы временно. Но на этот раз большое количество этих временных участков объясняется сложной эпидемиологической обстановкой, то есть такие участки, кроме полярных станций, кроме промышленных участков, на этот раз были созданы также в больницах, обсерваторах и социальных учреждениях, где был карантинный режим. Так, теперь коснемся итогов голосования. Да? На момент окончания голосования в списки участников голосования было внесено 631 206 избирателей. А явка по республике составила 55,56, то есть получили бюллетени для голосования всего 350 427 участников. Если посмотреть вот слайды вы видите, да? Если посмотреть явку по районам, то лидерами здесь являются, на первых двух местах это северные районы, расположенные на северо-западе нашей республики, то есть Оленёкский район, где в голосовании приняли участие 93,46 участников общероссийского голосования. На втором месте Анабарский район, там явка составила 87,03%. Далее уже идут районы, которые расположены уже в центральной части, и в Вилюйской зоне, и в Заречной зоне. Это Верхневилюйский район 85,52%, Таттинский 78%, 78,51%, Горный 72,55%, Амгинский район ровно 70% и 49%. Что касается голосования за или против, то есть на вопрос, вы одобряете ли изменения в Конституции Российской Федерации, ответили «да» 204 435 якутян, то есть это 58,34% принявших участие в голосовании. Так, если взять по районам, то в Нижнеколымском районе одобрили изменения в Конституцию 82,77 принявших участие в голосовании. В Верхневилюйском районе 81,87, в Среднеколымском районе 79,18, в Верхнеколымском 73,68%,
в Оленёкском 73,08%, Татинском 71,67%. Оппозицию нет, то есть проголосовали против, это 142 464 человека, или 40,65% принявших участие в голосовании. Ну, дальше вы уже слайды посмотрите в разбивках группам районов. Вот видите, там есть в первом слайде северо-восточная группа улусов, потом условно мы поделили это, выделили Янскую группу улусов, северо-западную группу улусов, Вилюйскую группу, центральную группу, Заречную группу, юго-восточную группу улусов и промышленную группу улусов. Основная задача организаторов общероссийского голосования – это обеспечение достоверности и легитимности итогов голосования. Поэтому мы можем смело сказать, что организаторами голосования достигнута эта цель обеспечения достоверности и легитимности общероссийского голосования в территории Якутии. Весь период подготовки члены Центризбиркома Республики и территориальных избирательных комиссий часто выступали по радио, телевидению, на страницах газет и интернет-изданий. В день голосования 1 июля Центризбирком Якутии также проводил короткие брифинги, примерно через каждые 3 часа. Выступали по радио и телевидению. На освещение голосования было аккредитовано 38 средств массовой информации и 114 журналистов. Работала горячая линия Центризбиркома Якутии, как вы знаете, и только за неделю последнюю было зафиксировано 850 телефонных звонков. Все эти звонки в основном содержали вопросы справочного характера о том или ином действии проведения общероссийского голосования, о порядке общероссийского голосования, о работе участковых комиссий, о режиме работы, где находится их избирательный участок, о возможности проголосовать вне помещения или на дому, да, как это говорится. Всего в течение этих 7 дней работали общественные наблюдатели, направленные Общественной палатой республики, и количество составило 3500 человек. Общественные наблюдатели работали во всех участковых комиссиях, и от них не поступило ни одного обращения об обнаружении нарушений. В дни голосования в Центральной избирательной комиссии республики тоже не поступало жалоб и обращений, которые могли бы повлиять на результаты голосования, то есть обоснованных жалоб. И завершая, я могу сказать, что вы, если более подробно интересуют те или иные моменты, вы результаты можете посмотреть на нашем сайте, который называется yakut.избирком.ру. Ну и хотел бы еще раз подчеркнуть, что все эти данные, которые озвучены мною, являются предварительными, потому что официальный протокол голосования будет подписан членами Центральной избирательной комиссии во второй половине сегодняшнего дня, ближе к концу рабочего дня, когда поступят официально уже оригиналы всех протоколов со всех 35 районов республики. И тогда вот у нас будет проведена проверка, проведено заседание, и путем голосования мы утвердим этот протокол уже в целом по республике. Спасибо за внимание. Спасибо. Уважаемые коллеги, уважаемые журналисты, сейчас приступим к вопросам. Я объявляю, что в зале еще присутствует заместитель председателя Центральной избирательной комиссии Ирина Николаевна Конакова. Пожалуйста, фамилия, имя, средства массовой информации и вопрос четко. Здравствуйте. Саша Александрова,
фотография протоколов, например, с участка 800 города Якутска, где за проголосовали 466, против 686. А у вас в конечном, у вас на сайте выводятся другие цифры. За 1466, против 686. Откуда появились 1000 людей, которые проголосовали за? Так, Ирина Николаевна. Добрый день, уважаемые участники пресс-конференции. Спасибо за вопрос. Я бы позволила себе сделать небольшое лирическое отступление, прежде чем ответить на него. Я бы хотела сказать в первую очередь спасибо тем гражданам нашей республики, которые все-таки в течение вот этих 7 дней и особенно вчера пришли на участки для голосования и отдали свой голос в пользу того или иного вопроса. И не могу не сказать о том, что выражается большая благодарность нашим организаторам голосования, которые в сложнейших условиях, вы, наверное, все видели, в жаре, в таком обмундировании осуществляли процедуру голосования в соответствии с теми требованиями и порядком, которые были утверждены Центральной избирательной комиссией Российской Федерации. Что касается прозвучавшего вопроса, то на самом деле следует прокомментировать, что мы оглашаем сейчас предварительные итоги голосования. Протокол по городу Якутску территориальной избирательной комиссией городской еще не подписан. В наш адрес официального обращения, заявления, жалобы не поступало о том, что в результате подсчета голосов при проведении общероссийского голосования в каких-либо участковых комиссиях, находящихся на территории города Якутска, зафиксированы подобные факты. Поэтому считаю пока комментировать эту ситуацию преждевременно. А когда будете комментировать? Когда будет протокол голосования наш, По и участку тогда 786 тоже такая же какая-то непонятная ситуация. я еще раз говорю, что мы будем комментировать эти итоги тогда, когда будут итоги голосования. Сейчас мы оглашаем предварительные итоги голосования. Созовете пресс-конференцию вторую? Если будет такая необходимость, конечно, мы открыты. Спасибо. То есть вы считаете, что предварительно голосование у нас прошло легитимно и никаких нарушений нет? Безусловно. Спасибо. Так, спасибо. Можно прокомментировать, наверное, итоги по поступившим обращениям, заявлениям и жалобам, которые были направлены непосредственно в наш адрес вот в эту длительную неделю голосования и, собственно, день голосования вчера. Хочется сказать о том, что все они, хоть и были немногочисленны, но не носили характер, который бы влиял на волеизъявление при осуществлении вот этой процедуры проведения голосования. Они были все технического характера. Всего мы зафиксировали, в принципе, по источникам, откуда мы получали эти обращения. Это граждане обращались на горячую линию ЦИК России, и по несовпадающей, что называется, эти обращения поступали к нам для рассмотрения и ответа. Кроме того, существует такое программное обеспечение, как информационно-аналитическая система «Призма», куда также стекаются все поступившие сообщения или каким-то образом в средствах массовой информации прозвучавшие факты о том, что на каких-либо участках были зафиксированы определенные факты, которые требовали оценки избирательных комиссий. Ну и, собственно говоря, те обращения и заявления, которые поступили непосредственно в Центральную избирательную комиссию от граждан. Так вот, всего их было на горячую линию 17 обращений, из них вчера поступило 6, на призме было всего 3 обращения, и в наш адрес непосредственно было зафиксировано
2 обращения сегодня ночью. То есть мы зафиксировали их от 2 числа. Как я уже сказала, все они носят технический характер. Множество обращений связано с соблюдением мероприятий по санитарно-эпидемиологической обстановке, направленных на обеспечение жизни и здоровья граждан на участках для голосования. То есть несколько сообщений было о том, что участникам голосования не выдали маски, не выдали перчатки, или были зафиксированы случаи, допустим, о том, что ручки складывались в определенные коробки. Кроме того, было сообщение о том, что не выдали молодому участнику голосования сувенир или подарок. Но я еще раз говорю, что все эти обращения, они носят технический характер и никак не влияют на результаты по определению волеизъявления участников голосования и на подведение их итогов. Судебных обращений, судебного рассмотрения в эту кампанию по проведению общероссийского голосования нет. Сегодня таких обращений не поступало. Мы надеемся, что этого и не произойдет. Спасибо. Так, уважаемые коллеги, еще вопросы? Пожалуйста. Чем связана высокая явка в башкирских и северных районах? Еще раз можно повторить погромче? С чем связана высокая явка в северных и арктических районах? Явка в северных. Явка вот на сайте у нас с разбивкой по районам все это имеется. Мы до конца не поняли, что вас интересует, слишком высокая явка или низкая, или что вы? С чем связана высокая явка в северных и арктических районах? Так, это традиционно всегда бывает. Это в северных районах всегда более активнее население участвует. И даже вот если сравнить с предыдущими кампаниями, то там разница всегда имеется. Ну, условно, вот делим, допустим, северные районы, да, центральные улусы, там тоже есть твои особенности. И в промышленных районах тоже бывает там, ну, показатели обычно разнятся. Они, ну, зависит от контингента, от философии, мировоззрения, менталитета. Это же все, у нас же многонациональный народ, и сфера деятельности разная. Где-то оленеводством занимаются, где-то сельское хозяйство, вот, крупные рогатый скот разводят, где-то вот есть промышленные районы, где и добыча алмаза, золота, либо нефтегазовая, добыча нефти и газа. И поэтому там народ разный. Допустим, есть в промышленных районах очень много вахтовых работников. На этот раз тоже, используя мобильные избиратели, они многие проголосовали тоже. Ну, вот так. Спасибо. Так, есть еще вопрос, коллеги? Было ли отдельное голосование в предприятиях, ну, в автопоселках, где-нибудь еще? Но уже прозвучала информация о том, что впервые в республике зафиксировано создание достаточно большого количества специальных дополнительных временных участков для голосования, в отличие от стандартно предшествующих тех избирательных кампаний, которые уже прошли. Вот у нас в этот раз было образовано 29 временных дополнительных участков для голосования, которые в том числе были созданы и по заявкам тех предприятий-недропользователей, работники которых работают вахтовым методом на территории республики. И для 17 из них были разрешены процедуры проведения досрочного голосования участком целиком. И поэтому эти люди осуществили, собственно говоря, процедуру голосования до 1
июля до дня голосования. Да, мы осуществили весь необходимый перечень действий, которые способствовали тому, чтобы были охвачены процедурой общероссийского голосования и работники, работающие вахтовым методом. Первоначально их планировалось охватить так называемым досрочным голосованием в труднодоступных и отдаленных местностях для отдельных категорий избирателей, но в связи со сложной ситуацией по борьбе с коронавирусной инфекцией руководителями этих предприятий недропользователей были высказаны определенные опасения в части проведения этого досрочного голосования выездным голосованием, когда к ним вот на закрытую территорию для работников, работающих вахтовым методом, приехали бы наши члены участковых комиссий и осуществили эту досрочку. Поэтому в целях предотвращения распространения этой коронавирусной инфекции были созданы временные участки из работников этих предприятий, которые там находятся, что исключало возможность попадания любой инфекции на территорию этих предприятий недропользователей. Всего 17 таких избирательных участков были отголосованы досрочным голосованием участком целиком. Спасибо. Газета «Якутск вечерний». Меня интересует один вопрос. А почему не делали тестирование для наблюдателей и полицейских? Они находились в одном помещении, да, с работниками. Все же члены избирательной комиссии, они прошли тестирование. И будет ли проведено тестирование после голосования? Ну, то есть уже вот... Потому что я знаю, что члены комиссии ездили к положительным заболевшим, да, то есть подвергали себя риску. И вот хотелось бы узнать, после голосования будет ли проведено тестирование. Ну, я нажала. Да, на самом деле была проведена процедура тестирования даже не для всех членов участковых комиссий, а по рекомендациям Роспотребнадзора и нашего Министерства здравоохранения были охвачены только те члены участковых комиссий, которые находятся на территории, особо подверженной распространению. Вот всего оттестировано было до дня голосования порядка 2500 членов участковых комиссий. Да, были выявлены единичные случаи заражения. Всего, было таких 9 зафиксировано случаев. Члены этих избирательных комиссий были своевременно в целях защиты жизни и здоровья окружающих заменены на других членов участковых комиссий из нашего существующего резерва. По итогам проведения общероссийского голосования мы, безусловно, будем ставить вопрос о последующем тестировании по итогам, потому что на самом деле в целях защиты жизни и здоровья наших организаторов голосования эти мероприятия необходимо провести. Что касается отсутствия процедуры тестирования наблюдателей и иных участников голосования, то на самом деле в соответствии с теми рекомендациями Роспотребнадзора эта категория участвующих в голосовании, она не была охвачена. Поэтому сложилась та ситуация, какая есть. То есть я хочу подчеркнуть еще раз, что мы проводили все эти мероприятия строго в соответствии с рекомендациями Роспотребнадзора Российской Федерации, который это нормативный документ, в котором изложены все, регламентированы все действия, какие должны быть проведены во время этой избирательной кампании. И еще раз подчеркну о том, что уникальность данной политической акции, в том, что она проводилась в условиях пандемии, то есть всемирной эпидемии, которая бывает раз в 100 лет. Вот в 20 веке это как раз коронавирусная инфекция, в 19 веке пандемия холеры была, до этого пандемия чумы, оспы, и такие пандемии происходят раз в 100 лет. Поэтому как раз именно с этим совпало, и этим и объясняются все строгие меры безопасности, которые были применены. Все. Пожалуйста, еще, коллеги, вопросы? Вопросов нет? Тогда ваше заключительное.
Так, ну если вопросов нет, то на этом завершим нашу работу. Спасибо вам, что вы активно освещали весь ход этого всероссийского голосования все эти дни, не только эти последние 7 дней, а последний месяц, как с момента объявления президентом Российской Федерации о проведении общероссийского голосования. Ну, еще раз, пользуясь случаем, передаю благодарность всем организаторам этого голосования, то есть членам и территориальных, и участковых избирательных комиссий, и общественным наблюдателям, и вам, представителям СМИ, и работникам органов правоохранительных органов, которые вот именно содействовали избирательным комиссиям в проведении этого всероссийского голосования. На этом заканчиваем. Спасибо вам. До свидания. Спасибо, коллеги. Удачи вам. Мы благодарим за активную работу. Спасибо.